Даша, Да, тренер. на, держи гантели. Зачем они мне? Сегодня будешь с ними махать руками. Ну, в смысле, отработаешь 12 раундов бой с тенью. А потом расскажешь свои ощущения. Понятно? Понятно. Ну то что стоишь, работай давай! Бой! Даша, ты что, звезду поймала? Даша, как ощущения в 12 раунде? Тренер, не смешно. Давай работай, выше ручку держи. Стоп! Давай сюда гантели. Ну что, а теперь, Даша, боксируй без них. Ого, что за самолеты? Вы это видели, ребята? Даша, рассказывай свои ощущения, как оно? Руки летают, бить легко. Все. Да, ну молодец, все.